Спиляли дерево страйків іще наприкінці минулого року, 28 жовтня. А тепер самі зібрались тільки вже не під деревом, а на тому місці, де воно було, аби висловити протест проти невиплати зарплати. Її не виплачують із того ж самого жовтня, як спиляли дерево. До протестантів, яких очолювала працівник ПЖС Лідія Лівчаєва, вийшов перший заступник міського голови Віталій Мовчан. Послушайте диалог протестувальників и керівництва миста майже у полному выкладыни. Первая очередная задача решить вопрос вот с теми людьми по-человечески не просто так а по-человечески решить вопрос и с них уволить либо там передать центр занятости передать в цех или еще куда-то вот первая очередная задача они а создавать для себя управляючу компанію або щось, якесь нове підприємство. Можна тепер я відповім. Ще? По-перше, згідно законодавства, при, е, якщо людина перестає працювати на підприємстві, їй повинні повернути все до останньої попідстві. Розчетне, так називаю. Законодавство це вже інша справа. І з полком можливо, можливо. З тих коштів, що будуть надходити в оставшийся ПЖС в ту структуру, але все до останньої копійки, я не говорю, що це може бути от розчитався, і цей місяць-місяць Ну, десь, Хоча по законодавству положено сразу оплатити розчоти, одразу оплатити за що. Але те, що вони будуть 100% оплачені, це от я говорю, это, это законодавство треба. То, что, кстати, где господин... А, вот вы слышали? Ну это ладно. Это Сергей Иванович Правоедов, да. который, как вы говорите, создавать управляющую компанию. Я ему такой вопрос тоже задал. Он сказал, что он не будет создавать управляющую компанию. Ну вот. Теперь в части, в части трудоустройства. Затыш на место расширяется. Расширяется в численном составе. Будет подразделение во всех районах города вы можете там трудоустроиться. Вы можете там трудоустроиться. Кроме того, если будет управляющая компания, к примеру, прошел конкурс, как вы думаете, им надо будет искать людей для того, чтобы э, людей, ну, чтобы Смотри, кто будет победителем? Ну, этого я вам не скажу, потому вот. что я не знаю. Это все будет зависеть от этого человека. Вот смотрите, давайте возьмем на примере ЧПКП-1, да? Был ЖЭК номер один. стала э, стало ЧПКП-1. Все люди, которые работали в ЖЭКе, остались в нее и работают дальше. Я господину Стравоедову тоже привела пример. Город Терновка. Создали пакет документов нормативных, поменяли название, перешли. Он говорит, штраф 25 тысяч и возбудили уголовное дело. Мы все стоящие здесь согласны оплатить штраф 25 тысяч, по 200 гривен сбросится, а за граты еще ни одного руководителя за это не посадили и никого не посадят, поэтому пытаться надо было на фоне нашего предприятия оставить еще какое-то предпри... ну, создать предприятие, чтобы трудоустроить как-то вот эти А людей. вы можете это сделать еще сейчас? Уже а сейчас. кто кому дает? А кто кого... Оставьте нашу Карпенко, она жизнь отдала на этом предприятии. Слушайте, я... я ничего. Карпенко. Ну вот даже сейчас не имею, почему не назначили ее директором, пусть бы она занималась нами. Она знает каждого человека. Она знает, кому в первую очередь нужно дать кусок тут подать. Мы рассмотрим это предложение по поводу Карпенко. и вопрос. По поводу неочередной сессии. Ждать Значит, 25 февраля э, очень долго. Мишка? Лидия Николаевна Левчаева. Лидия Николаевна, послушайте, я сегодня общался с Ройтрой. В чем суть вопроса? Я с вами согласен. У меня очередной сессии. Но нужно подвести финансовый ввод, вот, делать баланс. После того, как будет финансовый год, баланс, мы видим количество длинных остатков. Вот. Когда это случится? Это, она сказала, будет в конце февраля месяца. О, это, да. это сессия, та, на которой будет рассматриваться. И еще как решит сессия. До этого э, все деньги, которые будут идти от оплаты за квартплату, будут идти на заработную плату. Все до копеечки. Этой оплаты недостаточно для того, чтобы погасить задолженность. Но я, э, создается при новом, э новом директоре уже новая задолженность. За январь не выдана ни копейки. Месяц кончается. Но новая задолженность создается. Здесь уже надо быть. Скажем честно, до конца, не по его жене, да. Ну, наверное, она формируется Причина в том, что люди не платят за квартиру. Нет другой причины. Только а эта. вы знаете, вот в этом месяце, в прошлом месяце, за в теплосеть тоже заплатила всего 30% населения. Ну, там все стабильно получают заработную плату. В Адаканал все стабильно получают зарплату. А в ПЖС. Правильно как? вы говорите, я с вами согласен. Город на сессии принял решение депутатами погашать эту задолженность. Иначе бы не дали газ и не топили. Вы находитесь в точно таком же положении. Поэтому я и буду инициировать просьбу депутатам выходить. И вы тоже, ваш профсоюзный комитет а обратиться к депутатам. А кстати, где наш профсоюзный комитет? Я приглашала их сюда. Просьбой депутатам, я думаю, они нет. откажут. Что, Сергей Иванович, даже на обеденный перерыв не могут прийти, да? Нет, зли, главный здесь, бухгалтер, здесь, главный экономист. Сюда, а? Они шли сюда с беседой. Не дошли никак. Теперь я бы хотел, вот э, здесь стоит господин правоед, ваш директор. Э, Сергей Иванович, я. подойдите сюда. Э, здесь звучали э, слова в части того, что э, вы хотите создать управляющую компанию. О том, что вы машете рукой. О том, что вы говорите, что это не моя проблема, заработная плата. Нет, задолженность. Я задолженность. Моя. Я правильно озвучил? Да. Да. То, что. да. Будьте добры, тоже дайте комментарии, как директор данного предприятия. Не комментировать то, что я сейчас услышал. По ну, люди задают создания. вопрос. Так люди, я почему вышел... мне не задайте мне вопрос? Люди, задайте мне вопрос. Сергей Иванович, почему вопрос. вы считаете, что та задолженность, которая сложилась на сегодняшний день... Это не ваше. Это предыдущего директора. Я когда-то об этом говорил. Я У первый раз забрали... об этом слышал. Да. Слышали да. такое? Слышал. У нас на Я сказал, да. что это не, не моя задолженность, не моя забота. Я, я повторю еще раз. Ситуация с невыплатой зарплаты сложилась только лишь по вине жителей города которые не оплачивают выполненные нами с вами работы в полном объеме. Я об этом говорил на телевидении, обращался к гражданам города, пожалуйста, заплатите за должность. Я никогда не говорил, что это не моя головная боль, это моя головная боль, то, что мы с вами не получаем зарплату. И обвинять меня в том, что жители не платят, ну поймите, это нонсенс. Как я могу отвечать за, за город Павлоград и за жителей, которые, хлопнув дверью, создав ОСМД, не заплатив нам деньги в размере 5 миллионов? Это что, моя проблема? Или Поповича была проблема? Это проблема жителей города, которые наплевали на наш труд и на наше положение сегодняшнее. У них все хорошо, дом был обслужен. А на сегодняшний день они считают, что они нам ничего не должны, потому что они создали ОСМД. Должен быть профсоюз? И инициативный комитет угу. ваш, для того, чтобы вы также участвовали в создании этих структур и ваше видео. Части трудоустройства, если пройдет конкурс и э, дома перейдут в управление. Э, Составьте мне, пожалуйста, список э, ваших рабочих кадров. Угу. Для того, чтобы я уже сейчас мог понимать, и даже на конкурсе, для того, чтобы управителям одно условие было трудоустройство людей. Правильно, вот это. Главное. Основное. трудоустройство да. людей. Естественно, будет, может быть, меньше но часть людей, затошно место да, уже в состоянии, часть. уже сейчас в состоянии трудоустройства, потому что расширяется. Люди обращались, они говорят, мы сейчас укомплектованы, нужен только рабочий, вот у туда, них, в туалет. У них появляется штатная единица, им добавили с 1 марта 25 у -у -у. человек штатного С артиста. 1 марта, хорошо, да. понятно. Это для того, чтобы расширить участки, и во всех районах города было подразделение затошного места по сессии э, обращение я ваше видео и буду общаться с с мэром и мэр тоже на выйти к вам и рассказать ситуацию он не прятался я не прятался и не собираюсь прятаться потому что это проблема которую нужно решить. на данный момент я э, прошу вас вы там убираете группами позвучали позвонили в дверь уважаемые вы нам должны две тысячи иначе мы убирать их надо ходить Почему они? Вот подготовят предупреждение, мы разнесем каждому раз, да, чтобы нас не посылали. Сергей Иванович, будьте добры, предупреждение подготовки о подготовке предсудебной за невыплату заработной платы по всем должникам. В первую очередь с тех, которые от 2000 и выше. Мы разнесем. Уважаемые коллеги, на вашем собрании я предложил вам, я дам каждому. Сергей Иванович, дом. одну минутку. Кто-нибудь сказал, да. Никто Неужели не сказал мне. Вы, вы обвинили уважаемые, меня, вы что вы я создаю какую-то компанию. Иваныч, что вы... за бред, уважаемые? Значит, сейчас, во-первых, не надо так общаться со своим, своим коллективом. Это раз. И раз коллектив пришел сюда, я общаюсь сейчас в данный момент с коллективом, вы можете после данного собрания пойти и пообщаться с данными людьми предметно на своем подразделении. Для того, чтобы все эти вопросы обсудить. Собрать своих ИТР которых у вас 35 человек, пусть не всех собирайте, но те, которые в конторе, и пусть рассказывают видение и так далее. А я буду делать конкретные шаги, чтобы люди получили зарплату. Выйдем на сессию, сессию мы по -по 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 попробуем ускорить как можно быстрее, для того, чтобы зарплату вы получите. В случае, если кто-то рассчитается, и мы обязаны законодательно выплатить 100% заработной платы, всю задолженность, которая скопилась, плюс, возможно, неотгуленные отпуска у кого-то есть. есть. Все до копейки это получат. Это не я выдумал, это законодательство этого требует. И плюс все поступления, которые идут, в первую очередь направляться должны на заработную плату. Да, кусочками, частями и так далее. Кто хочет, возможно, захочет сейчас пойти в неоплачиваемый отпуск для того, чтобы параллельно, возможно, где-то какая-то где подработка, вы также имеете на это право. Я вам, я вам просто озвучу. Я вам не закликаю ничего. Я просто говорю, такие вопросы. Я просто хочу. Сказать... Но поверьте, я прекрасно с вами солидарен. О том, что жить на 1200 месяцев невозможно. Но вот в данный момент. Основная причина это долг населения. Пожалуйста, берите эти поведомления в каждую квартиру. Предыдущее руководство предыдущее руководство каждый месяц занималось сокращением. И нужно было этим сокращенным людям выдавать расчетные и заработную плату скопившуюся. А все остальные сидели и ждали. О Но чем думали? Это же законодательство, не имеет права. Иначе уголовная ответственность директора. А нужно ли было всех сокращать, когда мы все уходим? Кабинет мой для вас всегда открыт. Готов каждое утро обсуждать. Сергей Иванович, вам поручение ежедневно ну, ежедневно-то, может, и не, не надо. Раз в два дня э, экономическое, э, что поступает на счет вашего предприятия. И до копеечки, куда эти средства уходят. Каждую копеечку. Мы такую информацию даем в коммунальной А Я попросил Нам себе. надо такую Хорошо. информацию. И людям в том числе. Еще вопросы Раз, есть. Я Минуточку. Вопрос к главному бухгалтеру. В табульках, где рассчитывается наша заработная плата? Всем упущена наша задолженность. Общая задолженность по зарплате. Нам, допустим, выдали табульки за декабрь, в которых отражена наша задолженность за декабрь. Вся предыдущая задолженность там почему-то не указывается. Это в у вас нет. нет. Но, не Покажите нет. в декабре нет. задолженность Но, нашу нет, общую. Это просьба очень наша. Очень плохо, что эти вопросы на улице обсуждаю. Обсуждаю. Они на Второй вопрос нашему лидеру профсоюзному Людмила Яковлевна. Вопрос у всех этих людей. Какая сумма средств скопилась профсоюзном, на профсоюзном счету? Куда они а расходовались ранее? И куда вы планируете раз расходовать раз, все, что но, скопится похоже, на это первый Это же уже не мой вопрос. нет, Это уже надо нет, это не важно. обсуждать Я самим. Я к ней задаю этот вопрос. А, у, у, у нас и собраний и нету, не держать. проходят у нас да, собрания. Нет, не, не, не приглашают нас на собрания. Да. И когда были собрать, приглашены, тоже не пришли. Потому не что у нас был отчетный период. Мы в это время были на бюджетной комиссии в госполковой. Ну вот, все что угодно. Значит, я сказал практичные шаги и все, что я буду делать для этого. Вы меня услышали. услышали. В части взаимоотношения с руководством я предлагаю вам сейчас найти. У вас есть помещение для того, чтобы вы могли данным коллективом с руководством предприятия обсудить Вопросы в части табулек, профсоюзных счетов и прочих всех Да у нас, в принципе, времени нет. Мы в обеденный перерыв а, собрались. Обеденный да. перерыв. Чтобы нам не поставили прогулку, нам уже угрожают. Людмила Яковлевна, расскажите нам быстренько про профсоюзные деньги, и мы уходим отсюда. Рассказываю. Было перечислено на счет профсоюза 33 тысячи. Из них 60% наших, 21 тысяча, 11 тысяч мы оплачиваем обкому профсоюзу. 21 тысяча была использована трем человеком. Дворник первого участка Таранова, материальная помощь была дана. И Зубенко, дворник второго участка, Бондарева, автостоянка. После операции мы им дали там материальные помощи по 500 гривен. Потом на 8 марта по 100 гривен были розданы женщинам на 5-600 гривен. К дню коммунальщика по 50 гривен на 5-100. Были взяты три путевки детских. Их надо все. По 50 гривен давали все. Кто да, да, да. да. получил? Да. получил? по 50 В том году. Дом году. Да. Я же вам отчет делаю за прошлый месяц. Нам дали месяца? Январь кончается. Включая январь, три месяца. В пятницу закрыли 50% октября месяца ИТР. Все, ноябрь не начинался, декабрь, январь. Долгие все, безли, сумасшедшие. Ты-то умеешь? На голодный желудок работу. Некоторые вообще голодные. Детей накормили и сидим голодные. Мы Сами. Бутылки собираем. Кто бутылки, бутылки кто бумаги, а что делать? Бумагу мы собираем, тело, бумагу мы, собираем, собираем, собираем мы, сдаем, мы, уже ходим, у выхаживаем... нас тут хлеба было. нас требуют зарплату, чтобы мы работали от звонка до звонка, декабрь и январь. Вот это, работаем 7 дней. 7 часов. 7 дней, 7 часов. 7 часов. 7 часов. А работаем то же самое, та же самая работа, то же самое. Просто, чтобы без обеда чтобы меньше нам платили. И сказали, что будет вовремя зарплата. Мы ее так же и не видели. Как не видели, так и не видели. Куда они деваются? Не знаю. Говорят, директор, что вы ну, вот снимаете. На человек уже действительно одна. Мать один год. нас одна же Нет. А сколько у вас вот такие какие судебные тесты. И как вы 9 миллионов 600 тысяч. Плюс 600 тысяч юрлиц за подъезд. Ваши По зарплате, значит, ноябрь месяц 406 тысяч, декабрь месяц 408 тысяч, но ну, январь еще не считали, но будет где-то в одном же. как только совесть как правило, проснется я понимаю, что совесть категория нравственная к не имеет отношения но платить то надо если вы видели прямо умову по телевидению я обратился к жителям допрессовал ситуацию просто заплатите долги, люди есть хотят они работали они вам посыпали дорожки они обслуживали ваши дома отдайте им деньги а долг по квартплате 780 тысяч 10 раз хотя бы одну десятую долг. Придите реструктуризировать. Пришло реструктуризировать год за квартал. 113 всего поприки. И вот эти люди помогали взорвавшемуся дому, хотя мы его не обслуживали. Закрывали окна, делали крышу. Все делали. Бесплатно заметили. Потому что понимаем, у людей горе. А у них горе, никого не волнует. 2 марта будет помощь. А все дома ПЖС -а будут переданы в управление. Кто до этого периода времени не создаст ОСБ. Почему 2 марта? Для того, чтобы был период от одного отопительного сезона до второго отопительного сезона. Возможно, все готовить дома управителей в следующем отопительном Зимой сейчас... Э, взять кому-то отдать. У меня есть решение туда, о том, чтобы взыскать человека за долг. Четырех Каким образом? От а чего? Причем тут свет? К нам... Ну, как? Знаете, почему платят за свет? Потому что свет могут отключить. Ну, Знаете, мы... почему за воду платят? Потому что могут отключить. Знаете, почему за газ платят? Потому что могут отключить. Дайте мне механизм отключения наших с вами услуг дома. Я считаю, что можно отключать. Каким образом? Молча. Каким образом? Молча отключать. Вы понимаете, что вы, вы говорите дали, нонсенс? И вы Хотя считаете, по что... Хотя бы в общежитиях. Вспомните случай, когда в общежитиях отключаются. И так же общежитие выйдет, как и вы, и будут. И только перекроют улицу. Оплотни, забор, улицу перекроют. 80% оплотни. Вы прекрасно знаете, я когда был у вас, в этот же день я привез по всем общежитиям предупреждение. 10 дней. Если не будет задолженность, 1 февраля мы отключим свет. Вы потом же знаете, вы кто разносил по общежитиям, то есть. Никто. Ну, значит, Наталья Константиновна, она кому-то давала ну, получение разнести по Понимаете, вот вы так красиво говорите, и вроде как вы правы, и сказать вам нечего, но, кажется, есть что сказать. Все, что вы говорите, все делалось, только это не возымело, никакого толка. Я еще раз говорю, совесть категория нравственная, меня не имеет отношения. Но я пытаюсь вызывать совесть у тех, кто живет и пользуется нашим трудом, и за это не